Герои нашего следующего сюжета свои путевые заметки начали с музыки. Курянки и гости нашего города, оказавшиеся утром 8 марта на железнодорожном вокзале, получили неожиданный подарок к празднику. В зале ожидания вместо газет и гаджетов их ждал русский камерный оркестр. Музыканты приготовили для женщин по-настоящему весеннюю программу. Даже удивительно, что никто не опоздал на поезд. Они заглушили звуки громкоговорителей и стук колес. Уважаемые пассажиры, следите за временем. Этой музыкой можно заслушаться и забыть о своем рейсе. Наталья Вакуленко разрезала тишину зала ожидания своим лирико-драматическим сопрано. Девушка выступает на вокзале впервые, но часто была свидетелем таких концертов в крупных российских и европейских городах. Сейчас это уже становится очень популярным для того, чтобы нести искусство в массы, потому что не каждый человек приходит на концерты, а для кого-то, вот я знаю, оркестр, когда уже делал такой проект, это было событием. Кстати, многие куряне, услышав о выступлении оркестра, специально привели своих женщин на вокзал. Музыкальный подарок к 8 марта дамы оценили. Чтобы люди приобщались к искусству, учились слушать музыку, понимать, она как-то помогает жить в наше трудное время. В русском камерном худрук мужчина, но Сергей Проскурин, да и все зрители понимают, кто здесь первая скрипка. И на самом деле на женских плечах все держится в России. Самые добросовестные, самые трудолюбивые, самые талантливые – это женщины нашего оркестра. Это уже второе выступление музыкантов на Курском вокзале. Возможно, оно станет началом большого регулярного проекта «Классика под стук колес». Юлия Матвеева, Андрей Дегтярев, телеканал «Сейм».